Ты всех подозреваемых трахаешь? Так в уставе написано. Знаешь, я могу закрыть двери контейнера, и он отправится в Китай. Когда он приплывет и двери откроют, внутри будешь ты. Дохлая. Дохлая стрепуха в Китае. Это заводит. Совсем нет. Сделаем по-простому. Раз уж Мерриман помер, ты скажешь мне две вещи. Куда они с Донни собирались, но не добрались. И куда они дели все бабки.